В арсенале методов функциональной диагностики появился новый метод комплексного исследования сердечно-сосудистой системы – полифункциональное мониторирование. Полифункциональное мониторирование включает в себя исследование ЭКГ на протяжении суток, исследование артериального давления на протяжении суток, а также исследование ночного сна. Во время сна мы оцениваем дыхание для того, чтобы исключить нарушение дыхания во сне, а также уровень кислорода в крови. Это нужно для того, чтобы исключить очень значимую медико-социальную проблему, такую как синдром обструктивного апноэ сна, который очень часто встречается, но также часто остается недиагностированным. Синдром обструктивного апноэ сна – это остановки дыхания во сне, во время которых снижается сатурация, то есть уровень кислорода в крови. Это ведет и к различным осложнениям, таким как инфаркт или инсульт, а также может быть причиной гипертонии, которая очень плохо поддается лечению. Если вас или ваших близких беспокоит храп, также вы отмечаете остановки дыхания во сне, если вы отмечаете повышение артериального давления, особенно по утрам, у пациента большой вес, выраженная сонливость в течение дня, это все требует исключения синдрома обструктивного апноэ сна.